Молю все об тебе, помилуй меня, и прости вся прегрешение мое, вольно и невольно за слово, я за дело, я за ведение и неведение, исподобь меня осужденно причаститься, причистить твоих таинств, восставление грехов, выпив жизнь вечно. Аминь. Вечере твоей тайны, не сыне Божий, причастниками я приними, не по врагам твоим тайну поем. Не лобзань тебе на мяко Иуда, но ка разбойник исповедую тебя, помяни мя Господи во царстве твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение причистых твоих таинств, но во исцеление души и тела. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога Спаса нашего Иисуса Христа причащается рабами по оставлению грехов и благодарение по самим высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу на неприятный во веки любовь.